Мы сегодня решили провести свою акцию к Дню освобождения Красной Лиманщины. Наша акция заключалась в том, что мы помогали убирать лесничество. Я благодарю главного лесника за то, что он предоставил нам транспорт, за то, что предоставил нам экскурсию и возможность помочь в уборке. Сейчас, через несколько минут, мы начнем вешать флаг, поздравлять наших военных, которые освобождали Красный Лиман год назад. Наш город тоже был под ЛНР, ДНР, и я тоже я понимаю, как, как кого людям, которые, которых освободили. А каково это? Это хорошо, это радостно. Я надеюсь, вот именно после этой ситуации все-таки с каждым разом все больше и больше патриотов, а потому что люди видят, как мы пытаемся, что, ну, Общем мы пытаемся сделать. Я думаю, кто-то, да, поможет, тоже -то захочет нам помочь. Відбувалося ну, захват міської ради. Я взагалі працюю керівником, то я ходила на перемовини с представниками так званої ДНР. То все були місцеві жителі, яких зараз в місті немає, на жаль, немає. І перемовини були дуже складні, ви знаєте, психологічно дуже складно було розмовляти з цими людьми. Так що мені прийшлося спілкуватися з ними напряму. І коли тут барикади були їх, і коли вони тут, коли ти проходиш повз них, вони щолкали за тими затворами. Під час окупації ДНР ви були в місті? Так. І розкажіть, як вам жилося під ДНР? Я пробула весь час в цьому місці, тому що в мене син мій якраз був в армії він в Рубіжному, тому я розуміла, що я тут, біля нього. Як жилось? зараз живеться краще, зараз спокійніше. Ми йшли на роботу, тремтіли, йшли з роботи, тремтіли. З ну, цим все сказано. Мы участвовали в освобождении города Красный Лиман. Вы помните, как вас местные жители встречали? Я вам могу сказать так: первую неделю, три дня, три дня. Вот здесь вот мы выходили, здесь практически никого не было. Проезжало в сутки несколько такси вот по этой дороге и все. Больше никто вообще не. Потом начали люди выходить потихоньку. Пройдет один, потом спрашивают: а вы нас резать не будете? А вы там нас есть не будете и все такое. Так что была где-то настороженность очень сильная. Затем прошло какое-то -какое время, люди поняли. И когда мы уже уходили, потом через два дня я сюда приехал, они уже, ой, ребята, не уезжайте, куда же вы уехали и так далее. У меня на тот момент был флаг Украины. Ну вот ровно год назад, 5 июня, мы в составе батальона Артемовск, батальон милиции, зашли в город Красный Лиман. Ну, наше назначение было охранять и восстанавливать правопорядок в городе. Поскольку ВСУ, вооруженные силы Украины, накануне освободили город, зачистили. И, как обычно, в таких случаях не было ни власти, ни милиции в городе. И были мы откомандированы. Когда мы заехали 5 июня в Красный Лиман, вот на флагштоке, вы видите сейчас украинский флаг, а тогда висела тряпка непонятного происхождения. Я аналогичную тряпку, я по-другому не могу сказать. Я ее видел в Донецке, когда ну, бандиты и преступники, это люди, я их тоже по-другому не называю, потому что в тот момент, я помню прекрасный март-апрель прошлого года Донецк, когда мирные люди выходили на акции в поддержку Украины, эти негодяи брали биты, пруты, металлические цепи и просто избивали, колечили. Когда мы 5 числа зашли в этот город и когда эта тряпка висела на флаштоке перед мэрией города Красный Лиман, один из сотрудников нашего батальона, Женя, снял эту тряпку. Но поскольку мы не могли, тросик не работал, но они там хитро сделали. Мы вызвали автовышку. У меня в машине был флаг Украины с Донецкого автомайдана. Этот флаг катался не один день в Донецке по, по городам Донецка. 28 апреля, я думаю, все прекрасно эту дату помнят, когда были избиты, побиты некоторые наши машины, моя машина в том числе была побита и покалечена. И этот флаг, когда мы заехали сюда, был поднят на вот этом флагштоке, который вот, перед первый город, который был освобожден. И очень знаменательно, что флаг Донецкого автомайдана был поднят именно здесь. Ну, всем доброго дня, да, побольше, давай, да, зараз...